Здравствуйте, дорогие товарищи. Хотел рассказать про ноутбук Alienware, которым я владею полгода. Взял его на Авито. Это своего рода уникальный ноутбук, так как у него меняется все. Оперативная память, процессор, видеокарта. Там что получается? Модуль Wi-Fi, 3G модуль можно поставить. Дисковод есть, CD-DVD. Что было сделано, когда я его купил? В нем стоял процессор 3630 i7. Стояло 24 гигабайта оперативной памяти с частотой 1600 МГц DDR3. Причем две планки стояли по 8 гигабайт и две планки по 4. Тут возможно установить до 32 гигабайт памяти с частотой вплоть до 2133. 2133 это очень редкая частота. Также стоял процессор. Я говорил уже 3630 QM и видеокарта GeForce 660. Уже по нынешним меркам вообще полудохлая видеокарта, практически ничто. Никакие современные игры на ней вообще нельзя было поиграть. На 2 гигабайта она была еще. Первым делом я поменял я, получается, видеокарту. Поставил я видеокарту не совсем стандартную, не совсем даже для ноутбуков. Непонятно, откуда вообще эти видеокарты были. Это видеокарта. Сейчас я покажу. Видеокарта RX 580. Причем видеокарта это даже не мобильный чип, а полноценный, с большим теплопакетом. Видеокарта на 4 гигабайта очень сильно греется. Не на всех ноутбуках она запускается, но вот именно на этом она запускалась. Взял ее порядка бушную за 6000 рублей. Производительность у нее примерно как у 1060. Ну или как на GTX 980M. Есть, конечно, косяки. Чтобы она заработала, нужно вот этой программкой пользоваться. Ну, то есть не то, чтобы она заработала, а управление кулерами. То есть без этой программки кулер не включается. То есть при запуске компьютера приходится один раз запустить систему, вот эту программку, и все в трей, и она работает. Вот. Также уменьшаешь немного теплопакет. То есть порядка там 90% поставим, на 5% уменьшим теплопакет. Вот. Также потом поменял оперативную память, поставил две планки DDR3 по 8 гигабайт с частотой 1866 МГц. Достаточно нестандартная память, но ее можно свободно купить, и она не очень уж и дорогая. Еще осталось место еще по две планки. Просто ставить еще две планки по 8 гигабайт, чтобы было 32. Но смысла особо не вижу, потому что хватает и для игр и этой производительности. Также процессор заменил на 3740QM. Более производительный процессор. Остальные процессоры, которые можно было поставить, уже стоили очень больших денег, но этот не такой дорогой был. Вот, воткнул его, он где-то процентов на 10-15 мощнее, чем 3630 QM. Так что вот. Также установил жесткие диски. Тут можно ставить 3 жестких диска и еще даже 4-й вместо CD-ROM. Но я уже не стал этим заниматься, просто поставил вот один жесткий диск SSD-шник под игры, один Samsung под систему и маленький Samsung, там был
На нем просто там дрова хранится, ну, дрова там, какие-то там программы первой необходимости на нем есть. Ну, вот процессор. Так, также установил BIOS, который снимает все лимиты и ограничения. Для этого ноутбука тоже он есть. И подросла еще даже производительность. То есть производительность процессора, она сейчас на данный момент на уровне практически десктопного i7-3770K. Вот. В BIOS немного делается автоматический разгон. Память. Сейчас посмотрим производительность памяти. Память, смотрите, частота, скорость 28109. Практически как у i7-6720K. И вот не дотягивает, она немного не дотягивает до DDR4 2133. То есть вполне себе. Память, ну, хорошо работает, все в порядке. Сейчас запустим игры, чтобы посмотреть, на что может ноутбук, которому более 10 лет. Вот. Давайте начнем с Киберпанка, потому что игра очень требовательная. Посмотрим. Сейчас пока Steam откроется, все это дело. Вот. Что еще рассказать? Ну, у ноутбука вот такое софт-тач покрытие прорезиненное. Тут еще ничего. Но на самой крышке оно постоянно оставляло большие следы. Поэтому я поклеил вот такую пленку. Она вообще недорогая. Вышла где-то рублей 300. Заказывал на Wildberries. Поклеил. Без пузыриков, без ничего. Ну, вид имеет. Также тут настраивается подсветка клавиатуры, можно принудительно, я не знаю, выключить вот этот тачпад. Звук достаточно хороший у него. То есть такой, ну, работает как пылесос, потому что там вентиляторы, пропеллеры достаточно производительные стоят. Еще какая проблема с видеокартой? Иногда бывают какие-то подвисания, может быть. Может компьютер подвиснуть. Ну, бывает. Но если все там нормально настроено, работает, то он не будет работать. Сейчас вот потише сделаю. Так. И с драйвером была проблема. Вот на самых новых драйверах AMD-шных работает похуже. Более нестабильный. На драйвере вот 2000 года работает более-менее стабильно. Вот представьте, буквы просто старый пипец. Настройки графики смотрим. Настройки графики средне-высокие. Ну вот средние настройки, где-то высокие, где-то средние. Фильтрация 16. Почему еще он более-менее тащит? У него, ну как, минус то, что дисплей, это была самая дешевая версия, походу, его. Они обычно идут с Full HD, а здесь разрешение идет 1600 на 900. Как бы, ну, такое себе, да? Ну, в принципе, если вот высокую фильтрацию выставлять, то и нормально работает. Сейчас посмотрим на средне-высоких настройках,
Что значит? как он будет бегать. Видимо, Арасака решила, что в японских водах ему опасно. Того и гляди, местный китобой. Вот смотрите на FPS. $55. Вот, вполне себе. Никаких фризов, тормозов. Все работает адекватно. FPS кое-где просаживается ближе к 30, потом опять на 40 выходит. Если выйти из машины, то вот. Как раз самый нагруженный, это город, вот эти вот FPS 53. Ну, то есть и во всей игре примерно так же и будет. Вот. Знаете, это на этом древнем, как Калмамонта, ноутбуке можно на хороших настройках поиграть в Киберпанк. Все, выходим. Так. Но если Киберпанк работает, то и все остальное будет работать, в принципе. Можно еще запустить Мафию, последнюю. Прекрасно на нем работает, на высоких настройках. Ну, то есть реально делали вещи. Буку столько лет, он реально тащит. И можно еще и видеокарту туда воткнуть при желании, если поискать. Можно RTX даже сюда видеокарту воткнуть, NXM разъем. Примерно она будет по мощности как около 2060. То, конечно, цены на них космос, там, в районе, там, не знаю, 30-40 тысяч. Вот. То, что я за 6 тысяч купил видеокарту, это самое цена-качество. То есть в сумме вот у меня вышел он процессор 2000, оперативка 2,5, видеокарта 6. Ну, считайте, ну почти десятка. Десятку я в него вложил, за 20 я его купил. Ну, прекрасно работает. Вот, смотрим, режим прогулки включил. Неудобно. Так. FPS 50. Ну, экран 60 герцовый, блин. Смысл FPS больше 60. Ну, абсолютно нет никакого. Вот. FPS также стабильно, около 50. Ну, такой компик. Сейчас настройки покажу. Какие. Вот, смотрите. Все на высоких настройках. Причем игра достаточно требовательная. Все работает. То есть, по сути, поиграть во все современные игры на нем можно. Вот такой прикольный бук. Блин, как выйти отсюда? Я забыл. Ага, все.
Я думаю, на нем нормально пойдет. И сейчас там последняя игра какая, не помню. Так, по фурмарку. Сейчас запустим. Все будет видно. Как он себя показывает, как греется. Вот. Фурмарк проходит нормально. Температура в районе 70 градусов. Держится. Все работает. Ну, честно сказать, такой он из-за видеокарты прям не совсем стабильный. Но можно с этим жить, с учетом стоимости этого всего. Вот эти все игры прям идут на хороших настройках. И Days Gone практически на максимальных. Doom вообще на сверхмаксимальных, Eternal. Metro, Exodus тоже на хороших настройках. То есть все идет отлично. Вот такой обзор. Бук сам по себе вообще не малыш. Чтобы вы представляли, что это за бук. Это вообще, блин, махина такая, что пипец. Вот. Ну, очень классный. Еще, я думаю, поработает не один год. А если что-то выйдет из строя, можно поменять. И видеокарту, и процессор, и памяти еще добавить. Вот. Советую всем, классный бук. Делали вещи. Это Dell.